Gracias.

Да, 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 Передам привет родным и да, близким. Передам Владику привет и Снелли привет, чтобы не родилась а что девочка. И движение началось, непонятно. Куцал там уже свои запитки Я думаю, шар, шапка. Красную кнопочку. О, ладно. Сейчас пойдем рубать. Вот воспитательный инструмент. Саня, ты они туда вошел. <сосы> <блять. сосы> Оля, а -а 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 -а. Оля, ты видишь? аккуратно. Оля, ты снимай. сладик? <сосы> ты не за гальками, а за Олей. Да, палец, на палец. У нас даже не

Слушайте, я поздравляю вас и мать ваша тоже. Минус два. Когда Томар Твер путешествовал по Англии, остановился небольшой гостиницу. Дежурная ветка, не в нашем нашими журнале. у нас были самые великие люди. И он читает Серг. Джонсон с Борецким, церковь Путиненский со слугой, он написал, Марк Грэнс с чемоданом. 97-й год, суток принес успехов гораздо больше, чем 96-й. Млёта гораздо меньше.

Разлетие. Там хорошего абсолютно содержание вообще ноль ну, и эпизодов тут Чем дальше, тем хуже. <свес> да. Спасибо. Понос, дяденька, понос. Сейчас лечит. Ты что делаешь? Ёжиков в тумане. <свес> <свес> Значит, нема. Там у нас и кассет нема было. А их когда Лолеку? <свес>

Молодцы, молодцы. Бачу, бачу. Так, эротический вариант. Нет. Ну, я с этим не могу сказать, я думаю, что я. Что, все, мы больше ничего не можем. Да, боже, какишка. И беда, Да не махай так, идиоту. Я, я идиот! Вы ни хера! Ну да. я ж тебя прошу, сейчас видишь, впереди нас! Нет! Ну, а ты возника, ты балдивольник, а ты бы не раздевал ты вообще! Да?

И мы не спали. Все. Что самое интересное, сегодня я было все спальники Мы на Далеко собрался. Сейчас стаканы поперекидаетесь, перекидаетесь, слышишь? Нет. И аппарат мы с новым товарищем Фодом занимаем. Знакомый единственный, это очень так одномоку засек ту спину. Я в такой полоне. Нафиг полоне. Было какие-то. А що ще нема Богдан, ну? так він плакав живуть. Просто дяді поламали білоруську. Завтра розбереш роповаком. подивишся, чому не заражають. Саша, не допита просто третя пляшка. Ви ти запили рюмочку? Коди, я віну чувствую.

Засмок вносик. Не чіпай гуца лобусево сипляться. Плужинка упала. чи пробка від шампанського? Пружинка. Яка? Черный. Маленькая и чрная. Гостела шукаю пружинку маленького чорного. Нет, Да! Шукаем! Дерюбки! Дерювки за столе. Выдивиться оттуда, сволочи! Жинка упала Ма, ты тоже с нами. Ну, а что делать-то? Сказала мне, у меня с кармана достал бы и прополамий херню лишь шукать.

Владик, да, Лозунг сегодняшнего року, рік 97 да. По Шарикову каждому человеку. Приплыли. Ну ты клоунада. Четко, ты понял? Лучший пистолет в базаре был. Саник, не ну, ломай, бо сейчас забить полтора часа, я тебе умоляю, а там можно завтра. Дивіться, що було. Там виповнено Готово, готово, готово. Ну честь, пистолет функционирует. А ты мальчика не сделал, мальчика не сделал. Смотри, сколько воска на меня после пистолета. Ну дело чести его, полтора часа без 15 часов я посвятил установке пружинки назад. Саша, Саша, так я ее и искал. Мне сказал, что дядя Саша фуфлизный по народу. То стреляет, как черт. Все, пьем на коня, заводим Мазды наши и сваливаем. О, ну ты помидоры! Кушай, мой мальчик, пока твой. Ты, звучайность В и есть две кульки. не выбираешь. Я там, что-то, бабка.